Смаку успіху з Катериною Махоніч бажаємо вам гарного ранку та солодкого перегляду нашої програми. Один з наймолодших та подорожуючих мільйонерів нашої країни Максим Тимошенко входить в десятку найбажаніших наречених країни. Він організатор днів України в Європі і голова фонду Дні України чи задовольнить смак нашого гостя, шеф-кухар найкращого столичного ресторану Конкорд дізнаємося сьогодні. Доброго дня, Максим. Рада зустрічі в нашій програмі. Судячи з того, що ви багато подорожуєте, я так розумію, сьогодні ви нас здивуєте рецептом якоїсь закордонної страви. Ні, ну я думаю, що мені дуже приємно знаходитися в самому любимому ресторані в Києві. І у є любиме блюдо, яке знаходиться саме в цьому ресторані. В Такому разі, я думаю, що в кухару ресторану «Конкорд» не буде складно відтворити цю страву. Він вже йде до нас, то зараз зможемо зробити йому замовлення. Супер, обов'язково здава. Доброго дня. Доброго Міша. — В Що ми сьогодні будемо зробити? Uh, — Можна карем молодого ягненка, Може, би там лимоном каким-то вот соусом? Вот, uh... Максим Тимошенко народився у 1972 році, в родині ректора Київської консерваторії. А вже в 13 років Максим почав самостійно заробляти гроші. У 20 створив банк та став наймолодшим головою правління банку в Україні. Сьогодні Максима знають як мецената та організатора українських днів в Європі. Максим нагороджений орденом за заслуги третього ступеню. Є послом миру. Вважає Монако своєю другою домівкою. Шанувальник речей від Бріоні, гарних ресторанів. Да вышуканных вы. Я даже предлагаю каре молодого теленка. Теленка, ну, супер, не против? Супер, супер. Хорошо. Фантастический. Тогда да. буквально полчаса и все будет готово. Супер. Ну, мы, мы, мы ждем этого, хорошо. Хотел бы сказать, Катя, просто, что вот есть традиции, которые на Западе, к сожалению, у нас их, они не так вот приветствуются, но вот я помню часто путешествуя, вот когда рестораны там Мишелин, обязательно в конце выходит повар, ему хлопают и показывают какие-то вот даже вот с ним фотографируются. Это целый как бы ритуал, который такой принят на Западе, и это большая культура. Сегодня я приготовлю каре теленка, с гремолатой и лимонным картофельным пюре. Начнем, пожалуй, с того, что замаринуем телятину. Предварительно косточки нужно будет и мясо вот зачистить и освободить от всяких жилок, от плевы, для того, чтобы не стягивалось при тепловом приготовлении мяса и хорошо выглядело. И сейчас займусь маринованием. Сначала мясо нужно посолить. с обеих сторон. Вот, так вот помассировать его, что ли, по разгладить, так чтобы соль растворилась, затем я применяю иногда для маринования ворчистый, ворчистый соус, который усиливает вкус, подчеркивает вкус мяса либо другого какого-то продукта. С мясом он очень хорошо сочетается. Нужно хорошо его впитать в мясо. Нужно хорошо, вот, тщательно его вот так вот помять, чтобы весь маринад впитался в мясо. Чтобы вкус у мяса был ровный, одинаковый, у всех частей кусочка. Затем посыпать специями гриль. Их взять можно на свое усмотрение с, с какими-то э, специями, которые вам больше нравятся. Вот пока будет э, вкус э, специй и соуса вот перемешиваться и растворяться, мы добавим туда немножко розмарина и тимьяна. Это тоже подчеркнет, эти травы тоже подчеркнут вкус мяса. Вот очень вкусно. Тимьян, розмарин, такие классические травы, которые применяются для приготовления мясных блюд. Дома их не часто, конечно, используют, но я рекомендую их попробовать. Очень будет неплохо, очень оригинальный будет. Все это тщательно и хорошо перемешиваем. Слегка подперчим. Желательно свежим перцем. Вот. Вот видите, на, на блюде не осталось ну, никакой жидкости. Ни, ни самого маринада, ни, ни сока от мяса. Все впиталось. Это нужно сделать обязательно, для того, чтобы весь сок мясо забрало в середине. Так вот все тщательно перемешать и в конце, в самом конце смазать оливковым маслом. Мариновать в таком маринаде не нужно, не нужно там долго, достаточно 50 минут и мясо будет уже замариновано. Ну, наші кухарі вже теж зірки. Сьогодні ми зможемо з ними сфотографуватися, і Супер. вони в кінці програми вийдуть до нас. Максиме, ну тебе знають в Україні не лише як успішного бізнесмена і мецената, а й як організатора Днів України в Європі. Саме цю акцію визнали найкращу в провадженні позитивного іміджу України в Європі. Чому виникла ідея створення Днів України і це твоя особиста ініціатива? Ну, идея достаточно интересная. Мы были в 2003 году, то есть ну, желаний было очень много. мы часто путешествуем. Путешествуем там вот как Лазурный берег, как вот, ну, часто задают вопрос, почему именно там в Монако что-то начинается ли там. Потому что, скажем, там действительно очень большое стечение прессы, то есть больше интереса, то есть там больше будет информационный результат, если что-то проводить, скажем, в Монако. В 2003 году как раз с Украиной были люди, которых мы организовали там спонсорство World Music и мы были с Анной Курниковой как раз на лодке у принца Альберта. И мы где-то около часа беседовали рассказывал, какой прекрасный Киев, какая прекрасная Украина был в 2003 год. И он говорил, ну ты вот красиво говоришь, ну вот а что-то сделаете. То есть вот мы сделали в 2004 году первую поездку. Я был очень впечатлен выступлением Рустана и победы ее на Евровидении. Действительно, это была фантастическая победа Украины. И после этого первую поездку она, кстати, именно совершила на дне Украины, которая была в Канах в 2004 году. Это проходила Мартинезе, официальная гостинице Канского фестиваля. В том числе, кстати, там была представленная кухня. Очень французы удивлялись самым в шоколаде. Было приятно, что очень много были такие позитивные отзывы. И это еще потому, что мы часто путешествуем, нас очень тяжело идентифицировали. То есть откуда мы там, или Уругвай, или там... Сначала было даже... Почему я даже еще задела немножко, когда была трансляция Евровидения, француз в прямом эфире, мы смотрели Евровидение во Франции, как бы как раз был когда прямой эфир, он сказал, что да, мы знаем, где находится Украина, что Украина находится возле Греции и что столица Минск. А, Кто-то помогал из-за организации, что все лежало на твоих плечах? Во-первых, команда молодая, которая, типа, ребята, которые, э, это тот же Цурен Балаян, который э, сын нашего выдающегося кинорежиссера Романа Балаяна, который э, помогал тем, что очень много помогал, потому что он прекрасно владеет французским языком. очень помогала, кстати, Диана Дорошкина тоже, потому что она действительно очень прониклась этой идеей. И та, что тоже та же Руслана Ложичка, которая впервые там поехала вот, после своей победы именно в Монако, именно вот, на Дни Украины. Э, то есть такие люди, вот, я вам скажу, что э, практически везде мы... встречали імінно взаємопанімання. У 2005-му в рамках Днів України в Європі нашу країну вперше в історії було представлено на всесвітньому фестивалі духовної музики Ватиканія. Хто був від України там? Там был детский хор «Щедрик». Действительно, это очень интересный коллектив, который представлял впервые, в общем-то, был на этом фестивале. И очень интересный фестиваль сам по себе, потому что там была такая атмосфера. Ко мне обратился Гришко, он тогда был советником президента, и он когда-то начинал свои первые карьерные шаги именно в «Щедрик». И обратился с тем, чтобы, в общем-то, есть такая интересная идея, но в связи с тем, что было немножко сложно с финансированием этой поездки, с тем, чтобы мы поддержали эту инициативу и действительно мы организовали меценатов, поддержали поездку детей. Председатель жюри был профессор Тефлин, это зав кафедры Московской консерватории. То есть это светило мирового уровня и москвич то тоже был немножко такой вот, ну и тогда были такая оранжевая революция, вот на всей этой волне дети сенсационно, я подчеркну, потому что они получили три золотых диплома впервые в проведении этого фестиваля, были выданы десятой степени три диплома, это была такая сенсационная победа, и э, то есть об этом писала, ну, то есть очень много итальянской прессы, европейской. Для приготовления соуса нам... Мне понадобится авокадо, помидор,